Переговоры об отсрочке выплаты 15,3 миллиардов долларов государственного долга, которые с марта ведет Украина, напоминают острый сюжетный фильм. Вначале комитет кредиторов отказывался раскрывать, кто входит в его состав. Затем стороны обменивались обоюдными обвинениями в затягивании переговорного процесса. Более того, дошло даже до угроз и шантажа. Что будет, если стороны не договорятся? Об этом сегодня будем говорить с инвестиционным банкиром Сергеем. Здравствуйте, Сережа. Добрый день. Для чего Украине так необходима реструктуризация? Мы должны много денег, это не секрет. И за последние года, которые прошли при режиме Януковича, мы стали должны гораздо больше денег, чем раньше. Сейчас этот долг надо обслуживать, иногда платить проценты, иногда погашать. Но всегда, на самом деле, для любой страны нет проблемы госдолга, пока он не пересек, какой-то рубеж. У нас еще не перешел. Просто в том, что для нас закрыты внешние рынки. Потому что у нас кризис это не секрет ни для кого. У нас война. И Никакой инвестор в здравом рассудке пока что деньги нам давать не, не соглашаются. Они ходят вокруг, ходят, смотрят, но не дают. Соответственно, а отдавать надо. Всегда этот вопрос решается в мире рефинансирования. Мы берем долг, потом берем новый долг, отдаем и не замечаем особенно, платим проценты. Если мы достойные заемщики, как Европа, то там сейчас даже отрицательные ставки. То есть это они нам доплачивают, что мы берем даем им право владеть нашим долгом. Но Украина другая ситуация. Да? У нас, во-первых, проценты довольно-таки высокие, и сейчас никто не даст. Соответственно, чтобы как-то разгрузить на этот период и выйти из кризиса, нам нужно получить период, когда мы не платим по внешним долгам. Чтобы к тому времени, когда мы смогли платить по внешним долгам, у нас уже нормализовалась ситуация в середине. И вот у нас есть погашение, хорошо, мы выходим, берем на рынке, отдаем, и все счастливы. А сколько Украина должна в этом году отдать внешним кредиторам? Если мы говорим про чисто суверенные еврооблигации, на данный момент, которые попадут под реструктуризацию, у нас есть три выпуска. 500 миллионов евро, 600 миллионов долларов, которые попадают на осень, и пресловутый декабрьский российский бон на 3 миллиарда долларов. То есть это приблизительно 4 миллиарда мы должны. И какая вероятность того, что мы не сможем рассчитаться по этим долгам? Вопрос же не в том, мы можем напрячься, последнее там снять с нас рубашку и расплатиться, но тогда у нас не будет ресурсов для роста. Вот же в чем проблема, что у нас под давлением резервы Национального банка. Это, соответственно, давит на гривну и так далее. Нам нужно избежать этого давления. Нам нужно получить период, когда можно дышать и экономика развиваться, для того, чтобы инвесторы получали уверенность, что здесь все будет в порядке. Если мы реструктуризируем отношения инвесторов к Украине, сразу меняется кардинально, потому что мы видит, о, здесь уже все спокойно. Здесь не будет никаких коллапсов, ничего, потому что сам самый сложный период они прошли. То есть, по-вашему, вероятность дефолта минимальна? Тут же вопрос, что такое дефолт. Да? Дефолт, который нас всех пугают, это коллапс, это падение банковской системы, это падение гривны, кризис в производстве и так далее. Вот что у нас ассоциируется с дефолтом. По факту уже все это случилось. То есть дефолт у нас будет формальный, безусловно, как только мы проходим реструктуризацию. И любая компания, и государство, проходящая реструктуризацию, ну особенно вот на таких условиях, не самых дружественных которых, она в методологии рейтинговых агентств попадает в категорию дефолтных. Проходит какое-то время, рейтинг повышается, это ничего не меняет абсолютно, но в какое-то время мы будем в дефолте, российские новости скажут, что Украина в дефолте, бабушки на лавочке скажут, что Украина в дефолте. Но де-факто никакого влияния не будет. Будет ли Украина платить российский долг? Это самый интересный вопрос. На самом деле понятно, что желания платить нет. И переговоры о реструктуризации так или иначе ведут. Более того, тут все на самом деле зависит от МВФ. Потому что на, при переговорах с держателями нашего долга сейчас МВФ, Госдеп США, там вся мировая закулица играет на нашей стороне. Потому что вот МВФ даже уже не заявляет, что ребята надо помочь, ребята, надо помочь. Есть программа МВФ, вы тоже должны и так далее, и это давление это довольно сильное. Понятно, что никто из МВФ вроде как не хочет, чтобы мы гасили этот русский долг. Но тут есть такая заковыка, потому что у МВФ, когда мы программа является частью кредитования МВФ и страна является, да, у нас есть такая, что мы должны платить по всем официальным долгам. И вот тут вопрос, как этот долг классифицируется. Потому что мы там, в Украине и так далее будем заявлять, что это, офици... это не официальный долг, это рыночный долг, которым просто владеет Российская Федерация, какой-то из ее фондов. Русские же на данный момент заявляют, что это официальный долг, поскольку он полностью принадлежит государству. И, соответственно, если это официальный долг, мы в рамках программы с МВФ не можем допускать по нему дефолт. Так что тут мяч на стороне МВФ. Они должны выйти и сказать, это официальный долг или неофициальный. Если они скажут, что это официальный долг, то они не оставят нам выбора и заставят нас заплатить. Потому что русские даже скажут, ну смотрите, официально все, тогда мы, уб... мы вообще не ведем никаких переговоров. Если у нас нет этого заявления, если МВФ говорит, что это, ну, это же рыночный выпуск еврооблигаций, ну вы просто его купили, это ваша проблема. Если это страна, то мы его точно не платим, и дальше идут два варианта первый вариант, русские понимают, что надо договариваться и реструктуризировать. Потому что в Министерстве финансов России адекватные люди сидят. Вот это вот есть министерство, там где адекватные. Соответственно, программа, и она выкладывается все. Если русские не идут, то идет другой сценарий, более стрессовый. Мы реструктуризируем все прочие бумаги. В чем была проблема всегда платежей по русскому долгу? Почему мы должны платить? Потому что включался кросс-дефолт. Если мы не платим по русскому, то это как event of default. По всем другим все предъявляют плохо дефолт. Что мы делаем? Мы выпускаем новый выпуск, и там в Проспекте Миссии пишем: Вот на тот бонд вообще не обращаем внимания. Вот он не является для нас скажем, дефолтом. Тогда проблемы его нет. У нас проблема одного долга остается, по которому мы да, допускаем дефолт. Официально. Да, мы вам не платим. До свидания. Или вы приговариваете с нами, или нет. Мы включаем мораторий только на этот бонд и выходим уже, на, скорее всего, разбирательство в Лондонском суде. Конечно, это будет каким-то образом влиять на наши рейтинги. Но беда в том, что пока что мы не собираемся на внешние рынки. Соответственно, по планам, как по программе МВФ и по планам правительства, мы вернемся на внешние рынки только в 2017 году. Причем, что вряд ли мы возьмем на них в этот год больше, чем 3 миллиарда долларов. Таким образом, если у нас вот этот дефолт, то это создает нам проблемы только в 2018 году. Ну, то есть до этого времени либо шаг, и шаг сдохнет, либо падишак. То есть там плюс лондонский суд и так далее, который, скорее всего, будет к нам лоялен в данном случае. Поскольку есть еще, опять же, примеры, когда долг признается одиозным. Мы говорим, вот, деньги брал Янукович на свой режим, с ними сбежал туда, вот все вопросы. Туда, и теоретически, теоретически лондонский суд, а он более гуманный к заемщику, нежели нью-йоркский суд, может устать на нашу сторону, и тогда мы в принципе не будем платить. Но пока что вот все зависит от МВФ. Вы говорили о том, что мировая закулиса она поддерживает реструктуризацию государственного долга. В чем же основной камень преткновения Украины с кредиторами? Ну, потому что кредиторы не входят в мировую закулису. Да? Они думают только о своей школе, что естественно для кредиторов. У них есть кредиторы, это большие фонды. У фондов есть вкладчики. И вот сейчас вы приходит министр финансов к фондам и говорит, давайте спишем 40% долга. Это больно. Хотя на самом деле тут это больно в перспективе, потому что они же заложили доходы уже. Они все переоценивают свои активы уже к текущим рыночным ценам. И оно уже все там стоит 50% от номинала. И при списании 40% от номинала, как предлагает наш Минфин, это рыночная цена не изменится. То есть оно уже у них будет такое. Ну, понятно, что они не хотят терять вот эти 40%, это большие деньги, и пока что они упираются. Они предлагают другие варианты, и на самом деле вот вариант, который предлагают фонды, по по денежным потокам, которые мы будем платить и, соответственно, получить эти фонды, соизмеримы с тем, что мы получим это 40% списание. Потому что они предлагают, давайте вы просто 3 года или 4 не будете платить купон. И это достаточно, чтобы перекрыть вот это вот списание. И, ну, и там другие снижения купона, продление на 10 лет и так далее. Поэтому они уже практически на той позиции, на которой приходит этот Минфин. Для Минфина украинского это то же самое на самом деле. Просто вопрос, что мы выходим и заявляем, мы хотим списание, это справедливо. И теперь вернуться и сказать что нет, мы не списали, мы там сделали какую-то сложную формулу, для математики, для экономики это будет то же самое. Но для людей выйдет, кто какой-то популист скажет, вот мы все вернем, мы, мы, обязались все вернуть, это плохо. Тут вот есть такая проблема, скорее всего, с политической точки зрения, им лучше добиться списания, нежели отмены купона на какой-то период. Хотя математически и экономически это то же самое. Деньги, на которые Фрэнклин Темплтон покупала наши долги, СМИ связывает с беглым экс-президентом Виктором Януковичем. Насколько это правдоподобно? Это выглядит как абсолютно не на самом деле. Никаких доказательств, никаких вообще ощутимых подозрений, что эти деньги Януковича нет. Янукович любил деньги в кэше, а не отдавать каким-то американским фондам, которые непонятно как их вкладывают. Почему возникли такие подозрения? Потому что Фрэнклин Темплтон покупал Украину. И кажется, кто в здравом уме будет покупать Украину? Но если мы посмотрим на фонды Фрэнклин Темплтон, там порядка 800 миллиардов долларов. Это огромная сумма. Доля вложений в Украину на фоне не такая значительная. При этом у тем был там есть уже значительная success story, там, дело он покупал вот такие депресс, депрессивные вещи, а Ирландия, и потом зарабатывал уйму денег на этом. Соответственно, это стандартное поведение для фонда. И мы опять посчитаемся, что вот Украина пуп земли, вот вокруг него все вертится, и поэтому они пришли. Нет, они просто смотрят на весь мир, видят, вот, ой, есть вот такая тут, есть возможность для роста, когда они покупали, еще не было войны, и, соответственно, речь о списании тогда вообще никак не шла. И для них это выглядело еще прошлой осенью, как хорошая сделка. А если тогда, когда мы покупали, так вообще шикарно сделка на самом деле потому что такой доходности как украина никто в мире не дает вообще на данный момент соответственно Никаких оснований считать, что это деньги Фрэнк-Темплона нет. Скорее всего, это мы не знаем, какие это деньги. Да, это, это американская розница. кто туда приносит, мы не знаем. Там может приносить итальянская мафия, может кто угодно приносить, но мы этого не знаем. И утверждать, что это деньги Януковича, мы вообще не имеем права никакого, никаких доказательств, никаких оснований считать. Потому что какие основания считать у прессы? Потому что наш министр финансов на тот момент Арбузов ездил в Фрегна Темплтона вот тогда. Извините, если вы кому-то, кто-то вам одолжил 5 миллиардов долларов, то вы обязаны к нему ездить и встречаться и информировать его что да, давай, может, еще сделаем займ, а мы вообще все тебе вернем, обещаем. Вот для этого ездят туда чиновники, и это нормально, потому что все-таки 5 миллиардов долларов, или там 1, 2, 3, неважно, не любой украинский выпуск не мог состояться без Фрэнклина Темплтона. Потому что это такой якорный инвестор. Он покупает, вся мелочь пузатая тоже начинает покупать. Если не покупает Фрэнклина Темплтона, вы не сможете сделать размещение. Вот поэтому вы к нему и ездите. Можете сядь на поклон, можно на встречи, как угодно, но вы ездите, встречаетесь, рассказываете, как на духу, что здесь происходит. Министр финансов Наталья Ярыська недавно заявила о том, что времени на то, чтобы договориться комитету кредиторов в Украине, не так уж много, до осени. Как вы думаете, успеют ли договориться стороны? Будем надеяться, что успеют. Потому что на самом деле самая, такая, самый плохой сценарий это если мы втянемся в долгие муторные переговоры, превратимся во вторую Аргентину, которая вот вечно не до дефолта. Таком дефолт, не дефолт, суды. Это самое плохое. Осень у нас уже погашение первого банда в сентябре, поэтому до этого момента хотелось бы, чтобы мы договорились. И как, на самом деле, сейчас стороны уже недалеко от. Изначальных своих они далеко отошли от того, что они декларировали, mm -hmm. но они очень близко подошли к решению вопроса. Там уже надо сделать мал, парочку шагов, причем смотрели кредиторов. Ну, вот, пока что навстречу шли только они на самом деле. Mm -hmm. И тут надо должное Министерство финансов, они очень качественно продавливают свои позиции. Потому что первые варианты, которые предлагали кредиторы, они очень сильно отличались от текущих вариантов, о которых вообще идет речь. Поэтому я думаю, что мы должны успеть. Для чего тогда парламент с рекордной скоростью принял законопроект, который позволяет замораживать Украине внешние выплаты? То есть фактически это право на дефолт? Это для стимулирования кредиторов идти навстречу. Ну, если вы не можете объявить дефолт, но пугаете этим дефолтом, то кто вам будет верить? Это блеф. Или какое-то решение, к которое мы пойдем. Сейчас непонятно. Может быть, мы пойдем на заморозку. Мораторий есть. На рынке никто не знает. В Министерстве финансов, наверное, тоже никто не знает. Поэтому, опять же, мораторий предполагает не только все, но и частично. Мы же можем его использовать против россиян, потом просто объявить этот мораторий. Поэтому это нормальный ход в рамках этих переговоров. Если ситуация все же выйдет из-под контроля, хотя вы в этом сомневаетесь, очень сильная вероятность этого довольно низкая, что произойдет дальше? Страна объявляет дефолт ну, вот для страны ничего не произойдет. Просто вопрос в том, что нам нужны инвестиции. Инвестиции это как единственная возможность для нашего драйвера роста. Да, у нас потенциально уже осенью может начаться большая приватизация, на которой потенциально опять же есть большие игроки западные, которые зайдут, если они заходят, то заходят все остальные. Идет приток инвестиций проходит год, мы выходим на рынок и снова занимаем там деньги. Если мы вот в таком вот непонятном состоянии, это создает неопределенность. Никто не инвестирует в то место, где есть большая неопределенность, потому что это не позволяет им прочитать риски. Соответственно, вот этот вот основной риск, то, что будет сдерживаться наше развитие, и мы останемся в болоте. Внутри мы этого не почувствуем, ничего ухудшения не произойдет, да, но и улучшения не будет. Соответственно, восстановление экономическое будет идти если будет идти очень плавно, какого-то роста экономики вот, из-за этого не получится. Если мы реструктуризируем, то у нас есть шанс на быстрый выход. И как вот в свое время в 2008 году, 2009, когда был кризис, все на конференциях спорили, какой будет буква, с которой мы выйдем. Кто-то говорил, что это буква L, а кто-то говорил, что это В. Вот вышли В 2009 год. Вот для Украины для того, чтобы хотя бы нужно букву У получить, для того, чтобы мы вышли, а для этого нужны инвестиции. Инвестициям нужна определенность не завершенная реструктуризация не дает определенности. То есть объявление дефолта оно никак не отразится на обычном населении? На обычном человеке вот сегодня объявили дефолт, завтра со мной ничего не случилось.